В этом видео я покажу то, что вы просто обязаны увидеть, если приедете в южную столицу Украины. Здесь будет много моря, котов и колоритных двориков. Тут каждый найдет собственные любимые места. Ну а я вас с ними познакомлю. Ребята, ну таки добро пожаловать в Одессу! Одесса – это красивый южный город на побережье Черного моря. Красота города была воспета во многих песнях. Я одессит, я из Одессы, здрасте. Хочу открыть вам маленький секрет. А ну спроси, ты имеешь счастье? И я отвечу, чтобы да, так нет. У Черного моря. Это город котиков и бесконечных ступенек. Здесь соединяется несоединимое. Это связано с многонациональностью города и веселым нравом местных жителей. Это улица Дерибасовская, само сердце Одессы. Она получила свое название в честь Осипа Дерибаса, основателя города. Большая ее часть является пешеходной зоной. Одно из самых популярных мест для фото в Одессе – памятник 13-му стулу из романа Ильфа и Петрова. По городской легенде, если вы хотите разбогатеть, нужно загадать желание и, уходя, оставить монетку. За сувенирами лучше всего сходить в торговый центр «Пассаж». Там вы не только купите подарки, но и полюбуетесь историческими интерьерами. Это достаточно компактная галерея, которую при желании можно насквозь пройти за несколько минут. Но вряд ли у кого-нибудь возникнет мысль поскорее пройти «Пассаж». Архитектура поражает и заставляет бесконечно задирать голову, разглядывая лепнину, скульптуры и всевозможные элементы декора. Свернув на соседнюю улицу, можно увидеть одно из самых красивых зданий города – Одесский театр оперы и балета. Театр был возведен в 1887 году под руководством венских архитекторов. Здесь выступали многие известные артисты, которые посещали город. Например, здесь дирижировали Рахманинов и Чайковский, пел Шаляпин, танцевала Айседора Дункан. А в 2008 году журнал Forbes включил Одесский театр в список самых необыкновенных достопримечательностей Восточной Европы. А за театром начинается Приморский бульвар. Это одна из главных улиц Одессы и, равно как и Дерибасовская, любимое место прогулок гостей и коренных жителей города. Он простирается высоко над уровнем моря, на крутом берегу и украшает собой фасад города. Его общая продолжительность составляет всего лишь полкилометра, но даже на таком коротком промежутке есть на что посмотреть. В ходе реконструкции бульвара 2008 года были обнаружены остатки греческого поселения 5 века до нашей эры. Остатки фундамента помещены под стеклянный купол, и каждый желающий может ознакомиться с ними. Особенно красиво по бульвару гулять вечером, когда на деревьях загораются разноцветные огоньки. В этот период суток бульвар представляет собой сказочное зрелище. Невозможно не обратить внимание на памятник Дюку. Или, вернее, памятник Арману Эммануэлю Дюплесси, герцогу де Ришелье. Это еще одна особенность Одессы. Первый монумент, открытый в этом городе. Ришелье был не просто любимцем местных жителей. Под его руководством город завоевал славу самого цветущего города в Европе и превратился в крупный торговый порт. При нем в Одессе появились престижные учебные заведения, был построен театр. После смерти Ришелье деньги на его памятник собирали всем городом. Кстати, на трудные вопросы, когда у одесситов нет ответов, они часто отвечают «спроси у Дюка». Недалеко от памятника Дюку находится Екатерининская площадь. Здесь памятник в честь императрицы Екатерины II, которая считается основательницей города. Екатерина своим указом от 1794 года положила начало строительству большого торгового порта на Черном море и таким образом стала основательницей Одессы. Невероятным украшением Приморского бульвара является Потемкинская лестница. До революции лестница называлась Ришельевской, а всемирно известной лестница стала благодаря фильму «Броненосец Потемкин». Лестницу тут же в народе стали называть Потемкинской. Интересная особенность: если смотреть снизу, она кажется длиннее. Виден только сплошной каскад ступеней без площадок между ними. Сверху лестница выглядит более пологой и скромной. Ироничные одесситы видят в этой достопримечательности аллегорию прожитых лет. Считать ступеньки – традиционное детское развлечение. 88, 89, 90.
Подскажем, их здесь 192. С лестницы открывается вид на Одесский торговый порт. Это самый крупный грузовой и пассажирский порт Украины. Одесса обязана порту своим рождением. И на всех этапах истории города в основе роста и развития Одессы находился порт. Перед морским вокзалом установлена композиция «Золотое дитя» Эрнста Неизвестного. 4-метровая фигура малыша стала самой большой в мире фигурой младенца. Вернувшись на Приморский бульвар, обратите внимание на еще одну забавную достопримечательность – плоский дом. Говорят, что во время строительства закончились деньги, и архитектор, чтобы сэкономить, сделал здание не 4, а треугольным. Кажется, что боковой стены у дома нет вообще. Рядышком вы найдете Воронцовский дворец. Это дворцовый комплекс, который является одной из основных архитектурных памяток города, который сейчас закрыт и обгорожен забором со всех сторон. Но зато вдоволь можно налюбоваться знаменитой колоннадой, некогда бывшей оранжереей при дворце. Отсюда открывается великолепный вид на залив. Прямо около дворца в 2015 году открылась стена памяти Андрея Кузьменко. Авторы стены памяти не профессиональные художники, а поклонники творчества Кузьмы. Стена памяти представляет собой большое полотно, на котором изображен портрет певца и цитаты из его песен. На мой взгляд, это очень красивое и атмосферное место. А Кузьма действительно заслуживает того, чтобы память о нем жила и чтобы его песни пели. Що ви бажаєте українцям у новому році? Нового президента, нормального, хоча б єдиного патріота, а не... Дуже вам дякую. Прошу. Неподалеку находится Тещин мост. Свое название мост получил из-за того, что он самый длинный и самый узкий в городе. Он ощутимо покачивается на ветру или, как говорят в народе, трепается как язык тещи. С моста можно полюбоваться прекрасным видом на морскую гавань и частичку старой Одессы. Неподалеку расположен ЗАГС, потому все молодожены оставляли здесь замочки со своими именами. Вот только традиция эта чуть не погубила памятник архитектуры. Под весом почти 2 тонн замков мост начал разрушаться. И тогда около моста появилась инсталляция «Любящее сердце», куда и переместились замочки влюбленных. Ну и куда же без настоящего одесского колоритного привоза? Это не просто рынок, а легендарное место. Ему столько же лет, сколько Одессе. Здесь, по признанию местных жителей, можно купить все, что угодно, хоть новых маму и папу. Общайтесь с продавцами. Здесь это хороший тон, и, возможно, вы получите скидку. А если будете думать слишком долго, услышите в свою сторону фразу «Ну, так вы будете покупать или мне вас забыть навсегда?» Кстати, камерам здесь не очень рады. Ну и, конечно же, здесь жестко обвешивают и часто воруют, так что будьте осторожны. Лично мне этот рынок напомнил Стамбульский базар, где есть все и даже больше. Закончив с покупками или сделав базар, как говорят в Одессе, самое время отправиться на море. Обязательно найдите время, чтобы сходить на побережье. Летом можно искупаться, а в холодное время года полюбоваться пейзажем. Для зимних прогулок лучше всего подойдет Ланжерон. Здесь можно насладиться красивыми видами и покормить чаек. Особенно прекрасные здесь рассветы. Кстати, солнце заходит в Одессу через вот эти двери. Это скульптура «Дом солнца». Она представляет собой бронзовую копию старой одесской двери, которая в 19 веке украшала собой парадный вход в Одесский дом и с гордостью встречала и провожала жильцов и гостей. На море также можно взглянуть с высоты в 45 метров. В парке Шевченко есть колесо обозрения. 3 круга обойдутся в 100 гривен. С верхней точки прекрасно видно порт, Ланжерон, старый город. Лучшей идеей будет прийти сюда на закате и встретить его на высоте, в прямом смысле этого слова. Город знаменит не столько своей архитектурой и морем, сколько атмосферным образом жизни. Понять, что это такое, помогут старинные одесские дворики, которые до сих пор сохранили дух старой Одессы. Я старалась заглянуть во все открытые дворики. Там совсем другая атмосфера. Казалось, будто каждый дворик — это отдельная вселенная, которая находится далеко от шумного города. Заходя во двор, можно насладиться истинно одесскими домами, бельем, развешенным через весь двор, неповторимым стилем общения между соседями и, конечно же, ленивыми и холеными котами, которые живут, и даже правильнее будет сказать, господствуют в них. В Одессе целый культ котов. И с 2017 года они были признаны частью экосистемы. Но почему именно коты? Ни собаки, ни голуби. Коты жили на территории города еще во времена крепости
области Хаджибей, и с постройкой города их количество только увеличивалось. Ответ прост. Они охотились на крыс и мышей. Одесса – город портовый, и на каждом судне был кот. Кота содержать на судне было не только приятно, но и выгодно. Хвостатые не пускали на судно мышей и крыс, и, соответственно, провизии и грузу ничего не грозили. В городе изначально было много пород котов, ведь частенько мышеловы с судов сходили на сушу, чтобы погулять, и не возвращались. Во многих квартирах, домах, а особенно во дворах, живут целые кошачьи семейства. Котам даже строят домики. Кстати, это тоже мне напомнило Стамбул, где также очень любят животных. Котов кормят, котов рисуют на зданиях, котов здесь уважают. А многие хвостатые жители даже стали прототипами для памятников. Да-да, в Одессе так любят этих животных, что создали проект «Одесские коты». Мне очень понравилась эта идея, ведь квест позволяет прогуляться не только по знаменитым местам, но и заглянуть в самые аутентичные уголки Одессы. В рамках проекта более 20 скульптур были установлены в различных частях города, и коллекция скульптур постепенно растет. Итак, встречайте героев проекта. Хвостатый вор. Скульптура установлена на крыше, где сидит радостный кот, укравший сосиски. Вот здесь поют коты до, ре, мяу. Это дворовые коты, которые любят так помяукать, что слышат все соседи. У самого моря, рядом с пляжем Ланжерон, один котик отдыхает прямо на фонарном столбе. А пройдя немного дальше, возле входа в отель Немо, можно встретить кота Чилика, который задумался о рыбке. А это Базарина, которая жила на новом рынке. Отличалась она своим весом. Хозяйка базара весила 18 килограмм. Скульптуру можно найти перед входом в мясной корпус одного из старейших базаров города – Новый рынок. На подоконнике Всемирного клуба одесситов расположился кот Морис, спящий на портфеле Михаила Жванецкого. Не обошли и тему котов и гаджетов. На скамейке сидит Пушинка, кот-геймер. А вот Рыжик, офисный кот, который поселился на перилах крыльца офиса. В парке имени Шевченко расположился скифский котик. Вот здесь сидит кот Вальтер. А прямо около входа в отель отдыхает кошечка Софа. Это кот Васька с его любимой килькой в томате. А здесь сидит кот-джентльмен. Его установили в честь легендарной команды КВН «Одесские джентльмены». И котов этих еще очень много по всему городу. Поэтому советую по возможности увидеть их всех. Вообще, Одесса сама по себе город творческих людей. Вот здесь на стенах внезапно появилось граффити, а вот там скульптуры занимаются своими обыденными делами, выгуливают питомцев, читают книги, не отвлекаясь на проходящих мимо людей. А если в Одессе вы уже все увидели, можно выехать немного за пределы города и посетить Аккерманскую крепость. Находится она в городе Белгород-Днестровский, который считается древнейшим городом Украины, и наряду с Римом и Афинами входит в десятку самых старинных городов мира. Добраться сюда можно за 60 гривен на маршрутке номер 560, которая отправляется с автовокзала Привоз каждые 10 минут. И спустя примерно 2-3 часа вы уже на берегу Днестровского лимана смотрите на руины древнего города Тира с историей больше 2500 лет. На его месте в средневековье появилась крепость, которая сейчас является одной из главных достопримечательностей Украины и одной из крупнейших крепостей в Восточной Европе. Вход в крепость стоит 80 гривен. Несмотря на почтенный возраст и все исторические перипетии, крепости удалось сберечь свой первоначальный вид, и сегодня она считается наиболее сохранившимся средневековым фортификационным сооружением в Украине. Поводом для ее строительства послужила необходимость защищать город от постоянных нападений врагов. Крепость поражает своей мощью и размерами. Общая протяженность ее стен более 2 километров, а толщина стен достигает 5 метров. Здесь, кстати, можно погулять прямо по ним, насладиться видом на лиман, представляя, как много веков назад здесь проходила оборона крепости, как по крутым ступенькам бегали рыцари в своих тяжелых доспехах. Место действительно очень красивое, рекомендую посетить.
По пути обратно можно заехать в Затоку. Это песчаная коса с 20 километрами великолепных песчаных пляжей, которые омываются Черным морем с одной стороны и пресно-соленой водой Днестровского лимана с другой. К слову, это самый посещаемый курорт Украины на Черном море. Для сравнения, вся Херсонская область за курортный сезон принимает 3 миллиона туристов, в то время как Затока сама справляется с таким большим потоком. Поэтому не могу себе представить, что здесь происходит летом. Я была здесь в апреле, когда был еще совсем не сезон. Вне сезон здесь прекрасно. Тихо, пусто, только ты, море, чистейший воздух и широченный длинный пляж. На самом деле в Одесской области много красивейших мест, но чтобы добраться туда, нужна машина. Поэтому я сюда обязательно вернусь. И еще не раз, чего и вам желаю. Расскажите в комментариях, бывали ли вы уже в Одессе или только планируете посетить этот город. Подписывайтесь на канал, ставьте пальчик вверх, если вам понравилась информация в моем видео. Увидимся с вами в новом городе.